Всем доброй ночи, друзья мои. Я как-то вам объясняла, что вокруг нас существует такой невидимый кокон. Это наше энергетическое поле. Вот такой вот наподобие яйца, внутри которого развивается наша энергия, сила, наши мысли, мечты, желания. Внутри развивается и начинает распространяться дальше от нас, привлекая в нашу жизнь все то хорошее, что мы сами себе желаем. Вот возьмите яйцо и целенаправленной иглой начинаете, дырявить яйцо, да, бить и протыкать. Что произойдет? Содержимое яйца начнет вытекать. Вот точно так же зависть, ненависть, не очень хорошие черные пожелания вслед нам, какие-то такие злобные взгляды, они способны испортить нам жизнь. Это сразу может быть не видно. Иногда хотя бывает так, что, например, вы выйдете из дома вся одетая, вся такая красивая, с прической. Люди ведь не знают, чего вам стоит держать себя в форме. Может быть, всю ночь вы мучились от какой-то боли, или, может быть, недавно потеряли любимого человека, или, может быть, в вашей жизни произошли очень тяжелые, нехорошие события. Но в любом случае, человек сильный, он как бы других не напрягает и не загружает своими проблемами. Он старается держать себя в руках, в форме. И вот вы вышли, и проходит мимо женщина, которая окинула вас вот таким ненавистным взглядом. И вы на ровном месте споткнулись, упали, разбили лицо, отменили встречу, может быть, даже потом пошли к пластическому хирургу исправлять что-то и так далее. А бывает иногда, что, не сразу замечаете эти все проблемы, но постепенно начинаются, деньги останавливаются, начинаются непредвиденные расходы, начинаются всякие трудности в жизни и прочее. Что это такое? В древние времена их называли призоры. Это вот эти вот пожелания, эти все посылы, уроки. Ну, уроки не те, которые нам дают и давали в школе. Слово «урочить» означает «испортить», означает своими злыми пожеланиями сломить человека, наслать на него неудачи. И все это вместе взятое называлось притка. То, что пришло в жизнь нежданно, негаданно, без приглашения и портит, поганит вам жизнь. Оно может испортить вам здоровье, может сильнее начаться проблема, атмосфера начинает ухудшаться. На работе начнутся проблемы, какие-то проверки, какие-то придирки и так далее на ровном месте. И вот с древних времен такие вещи отливали воском. Воск – природный материал, который получается, да, пчелы, естественно, мед делают, оттуда воск, определенный материал, который остается, и его используют как воск. То есть это миллионы цветов, энергия земли. И воск обладает таким удивительным свойством, он вытягивает из человека вот эту черноту. Конечно, если у человека проблемы посерьезнее, там, предположим, смертная порча, разруха семьи и так далее, воском здесь не обойтись невозможно, но, по крайней мере, определенное время это можно остановить. Но если вы чувствуете, что у вас в жизни начались какие-то проблемы, потому что, вы куда-то пошли, вся такая упакованная, одетая, и после этого у вас что-то началось не то, или вы коллеге своей показали, какое красивое кольцо вам подарил муж, или вы рассказали, какой он заботливый, и как он вам дома помогает, и после этого он
начал с вами скандалить, и вы начали между собой грызться, как кошка с собакой. Это зависть, сглаз. Человек может быть глазливый даже по неволе. Он может сам не понимать, что он глазливый. Может искренне порадоваться за вас, но после этого могут начаться проблемы не очень хорошие. Скажем, хороших проблем не бывает, но здесь еще глубже. Сделайте следующее. Желательно 3 ночи кряду это провести, но если у вас даже вы 1 ночь проведете, да, 1 раз, оно уже очень много исправит в вашей ситуации. Берете 6 свечей восковых и ночью кладете под подушку. Вы должны спать, и свечи должны быть под подушкой, там, где ваша голова, естественно. Воск на себя вытягивает все то, что на вашу голову свалилось. Это не просто так сказано. То есть вот свалилось вам на голову, и она оттуда вытягивает воск. После чего нужно, значит, лить воск. Сейчас, секунду. Оно вам покажет, во-первых, сколько всего на вашу голову свалилось, и насколько это на самом деле серьезно и опасно ли это для вас. Первый день выйдет вся чернота, второй день воск будет немножко более такой чистый, третий день должен быть уже более-менее, может быть еще чернота, но не до такой степени, как первый день. Желательно 3 ночи кряду это сделать. Вот сегодня взяли, сделали, еще 6 свечей положили под подушку, легли спать. На следующий день желательно 3 банки подготовить. Не открывайте, не делайте в той, в которой как бы уже сделали. Значит, вот провели, просто выкидывайте. Никуда не нужно выносить. Просто выкидывайте, не открывая. Вот закрыли, в мусорку выкидывайте. Там разобьется, что там случится. Это уже пусть вас не волнует, потому что тут, собственно, ничего такого нет. Оно уже с вас ушло, и все, куда оно уйдет, это не важно. Когда все сделали, отнесите 6 монет под деревом и скажите: откупаюсь, и уходите. Собственно, именно откуп, вот тот откуп, который люди не понимают, это откуп не духом и силам. Откуп — это когда взамен благодаришь за то, что тебе дали. Это как завершение ритуала, но оно тоже называется таким словом откуп. Откупаюсь этим силам, ты отдаешь. То есть ты ставишь точку, завершаешь ритуал. Вот есть начало и конец ритуала. Но если вы 1 раз делаете, естественно, значит, откупитесь, отнесите вот эти 6 монет сразу же на следующий день, утром, когда проснетесь, в течение дня. Если будете 3 ночи кряду делать, естественно, сделайте по завершению всего, что нужно провести. Итак, начнем. Надеюсь, у меня получится и читать, и проводить, потому что это непросто. Скажу вам честно, немного трудновато, тем более, когда проводите, очень начинает шатать и сбивается мысль. Неправильно сказал. Так. Начинаем. Если свечи гаснут, ничего страшного нет. Зажгите, снова начните. В этом ничего страшного. Это показывает, что там очень большая энергия черноты, и поэтому не выдерживает огонь. Но это такая же чистка. Итак, посмотрим, есть ли зависть ко мне, потому что эти свечи тоже были ночью под подушкой. Вот сегодня с вами вместе провожу. Воском отливаю, до себя снимаю лихие посылы, заклятия до проклятия, с глаз до зависть, от близких и дальних, от родных и от чужих, тайное и явное, от бабы и от мужика, от стрешней и от поперечной,
от притки, от приткиной матери, от призоров и уроков, от злых зароков. Как заря Уляна восходит и гаснет, так бы с меня напущенная чернота выходила да гасла. Как из булату камнем свет выбивают, так бы с меня все порчи-корчи, мороки да с глаз, могучим словом моим выбивала да... Ой. Вышибала да выбивала. Сейчас, секунду, я немножко сбилась, потому что голова закружилась. Притка ты, притка, черная нитка, да приткина матерь, уходите за мои ворота. В земли бесплодные, где сухие колодца, где вязкие болотца, где звери не рыщут и гады не ползают. Ой, аж прямо, ой, какая чернота. Ой, неудивительно. Замыкаю свой... Да, вы представляете, что прям как... Сейчас, секунду. Замыкаю свой заговор 3 замками, 3 ключами, да могучими словами. Заклято. Извиняюсь, просто немножко меня аж закрутило от этого всего. Вот, давайте докапаем до конца чуть-чуть. Осталось. Ой. Да уж. Уже изначально видно, как много притки. Продолжим. Раз уж на то пошло. Угу. Сейчас, секунду, немного начнет. Она уже пропиталась всей этой энергией. Но слова, конечно, усиливают чистку. Такое ощущение, знаете, как будто прям выходит... Ой, видите, из этих, из подушки там. Что-то выходит из рук, из ног. Вот такое вот холодное ощущение холода, как будто вот что-то вытягивает изнутри. Воском отливаю, до себя снимаю лихие посылы, заклятия да проклятия, с глаз да зависть, от близких и дальних, от родных и от чужих, тайное и явное, от бабы и от мужика, от стрешни и от поперечной, от приткиной матери, от призоров и уроков, от злых зароков. Как заря Ульяна восходит и гаснет, так бы с меня напущенная чернота выходила да гасла. Как из булату камнем свет выбивают, так с меня все корчи-порчи, мороки да с глаз. Могучим словом моим вышибала да выбивала. Притка ты, притка, черная нитка, да приткина матерь, уходите за мои ворота. В земли бесплодные, где сухие колодцы, где вязкое болотце, где звери не рыщут и гады не ползают. Замыкаю свой заговор 3 замками, 3 ключами, да могучими словами. Заклято. Давайте-ка до конца. Это просто вот невозможно. Ой. Вы знаете, как легче становится? Прям легко становится. Даже когда, во-первых, сапожник без сапог, времени нет на себя. Но чем больше вот ты добиваешься, чем больше тебя узнают, тем больше к тебе ненависть. Это понятное дело, да? И вот когда я даже просто как бы ради обучения себя это снимаю, вы даже не представляете, какое облегчение наступает просто. Ой-ой-ой-ой-ой. Аж бенгальский огонь. Ой. Обожгло чуть-чуть.
Смотрите сюда. Мне прям слов нет. Буквально недавно я провела чистку. Понимаете? Вот о чем говорит это все. Что настолько надо о себе не забывать, особенно если вы публичный человек, если вы там куда-то ездите, какие-то, не знаю, мероприятия, руководите где-то. Поверьте мне, столько будет постоянная вот эта зависть, и нужно постоянно помнить о себе и как бы уделять себе внимание. Потому что это очень сильно бьет, друзья мои, по здоровью, по состоянию психики. Начинаются вот это внутренние панические атаки, усталость. Иногда бывает и вообще не тошнит от работы, от всего. Вот ничего не хочется. Это ладно, это можно приписать как бы тому, что много работаешь, но не всегда из-за этого. Это чаще всего навязанное состояние. Понимаете? Когда вытекает из этого кокона твоя энергия, туда наполняется чернота. И заменяет вот ваши все мысли, желания и стремления заменяется вот этой вот, как бы сказать, усталостью, отчаянием и прочее. Воском отливаю, до себя снимаю. Лихие посылы, заклятия до проклятия, с глаз до зависть, от близких и дальних, от родных и от чужих, тайное и явное, от бабы и от мужика, от стрешни, от поперечной, от приткиной матери, от призоров и уроков, от злых зароков, как заря Уляна восходит и гаснет, так бы с меня напущенная чернота выходила да гасла. Как из булату камнем свет выбивают, так бы с меня все притки, все порчи, корчи, мороки да с глаз могучим словом моим вышибала да выбивала. Притка да притка, черная нитка, да приткина матерь, уходите за мои ворота. В земли бесплодные, где сухие колодцы, где вязкое болотце, где звери не рыщут и гады не ползают. Замыкаю свой заговор 39 замками, 39 ключами да могучими словами. Заклято. Вот так-то, товарищи. О! Видите? Сколько хочешь себя очищай, если ты на виду, эта ненависть будет постоянной. Значит, нужно о себе думать и заботиться чаще, чем обычно. Чернота, вы видите, вот просто черная. Ну откуда вот воск может такой черный быть? Ну вот, пожалуйста. Как этот гудрон. Ой. Смотрите. Продолжим. 6 так 6. Угу. Воском отливаю, до себя снимаю. Лихие посылы, заклятия до проклятия, с глаз до зависть, от близких и дальних, от родных и чужих, тайное и явное, от бабки и от мужика, от стрешни и от поперечной, от приткиной матери, от призоров и уроков, от злых зароков, как заря Уляна восходит и гаснет, так бы с меня напущенная чернота выходила да гасла. Как из булату камнем свет выбивают, так бы с меня все порчи, корчи, мороки да с глаз могучим словом моим вышибала да выбивала. Притка ты, притка, черная нитка, да приткина матерь,
уходите за мои ворота, в земли бесплодные, где сухие колодцы, где вязкое болотце, где звери не рыщут и гады не ползут. Или не ползают, без разницы. Замыкаю свой заговор 3 замками, 3 ключами, да могучими словами. Заклято. От слов она начинает еще сильнее. Понимаете? Никак не успокоится. Прям слов нет. Посмотрим. Сохраняется эта чернота пока еще. Значит, его много. Буду делать еще пару дней, значит. Начнем. Конечно, много ненависти. Люди ж не понимают, что за всем, что есть в моей жизни, стоит огромный труд. Иди объясняй это алкашам и маргиналам, которые всю жизнь винят всех вокруг и никогда себя. Воском отливаю, до себя снимаю. Лихие посылы, заклятия да проклятия, с глаз да зависть. От близких и дальних, от родных и от чужих. Тайные и явные. От бабы, от мужика, от стрешни и от поперечной, от приткиной матери, от призоров и уроков, от злых зароков. Как заря Ульяна восходит и гаснет, так бы с меня напущенная чернота выходила да гасла. Как из булату камнем свет выбивают, так бы с меня все порчи-корчи, мороки да с глаз. Могучим словом моим вышибала да выбивала. Притка ты, притка, черная нитка, да приткина матерь, уходите за мои ворота, в земли бесплодные, где сухие колодца, где вязкие болотца, где звери не рыщут, где гады не ползут. Замыкаю, что ж такое, свой заговор 3 замками, 3 ключами, да могучими словами. Заклято. Знаете, у меня головная боль прям прошла. Вот видите, как она вытягивает из человека вот всю эту черноту. А в древние времена, когда шли к бабушкам для чисток и прочее, они часто говорили, что нужно ночью положить под подушку определенное количество свечей и с этими свечами прийти к ним, чтобы оно уже вытянуло с них, и тогда вот восковой, то есть отливка воском давала более сильные результаты. Особенно огненным знаком это очень помогает, хотя я водолей. Ну и мне, конечно, это дает свою помощь. Я не просто говорю и учу, я этим живу в том числе, понимаете? Это часть меня и испробована. Вот так вот магия, вот так сильна, понимаете? Так действенно. Слетело с меня и сон, и усталость. Я даже думала, надо ли, успею ли, будут ли силы. Вот теперь уже
последний, да, шестая свеча. И вот прям вот головные боли и усталости, как не бывало, она просто снимает. Понимаете, вот эта черная энергетика, она все-таки давит на нас, давит, и нужно заставить себя и находить время для себя. Воском отливаю, до себя снимаю. Лихие посылы, заклятия до проклятия, с глаз до зависти, от близких и дальних, от родных и от чужих, тайное и явное, от бабы и от мужика, от стрешни и от поперешни, от приткиной матери, от призоров и уроков, от злых зароков, как заря Уляна, восходит и гаснет, так бы с меня напущенная чернота выходила да гасла. Как из булату камнем свет выбивают, так бы с меня все порчи, корчи, мороки да с глаз, могучим словом моим вышибала да выбивала. Притка ты притка, черная нитка, да приткина матерь. Уходите за мои ворота. В земли бесплодные, где сухие колодцы, да вязкое болотце, где звери не рыщут и гады не ползут. Замыкаю свой заговор 39 замками, 39 ключами, да могучими словами. Заклято. Вот здесь вечно почему-то сбивается. Вот последнее сейчас. Видите, заодно и вас научилась, сама очистилась еще раз. Эх, людская зависть. Эх, людская зависть. Страшное это дело. Помните Амар Хайям? Язык у человека мал, но сколько жизни он сломал. Все. Так. Давайте глянем. Жижа такая неприятная. Ай, ну, здесь ничего не нужно, скажем, предсказывать и гадать. Просто снятая чернота. Не вникайте туда, не лезьте, не смотрите. Вам это не нужно знать, вам это ни к чему. Вот такая вот мерзкая, неприятная жижа. Сотканная из зависти, ненависти, пожелания всего плохого мне и прочее, прочее. И после восковых отливок не только очищается ваше вот это вот поле энергетическое. Самое интересное, что не просто возвращается, а возвращается очень сильным ударом. Это уже замечено. Начинается очень много нехороших вещей у людей, которые, может быть, по неволе даже вам пожелали что-то нехорошее. Желаю вам удачи. Не забывайте о себе. Убирайте вот этот груз, который копится. Потому что если долгое время этого не делать, потом намного тяжелее потом от этого избавиться и исправлять, собственно, последствия этого всего. А это очень много проблем, очень много нежелательных вещей, которые происходят в жизни и так далее. Всем удачи!